свободный мужчина после 40, как пустое место в автобусе, ну, какая-то есть здесь зерно, но, вот, допустим, и полит. Да, вот он сейчас, он же долго не сопротивлялся, он увидел, что там Надю штырит, и развернулся и ушел. Вот свободный мужчина, обеспеченный, дарит дорогие подарки, есть личный автомобиль, я думаю, жильем обеспечен. Связи крутые, если он духи французские Ланком Клема подарил. То есть вот он 1 января стал свободен и пошел отчет, сколько дней он будет, пока не найдет себе женщину. И скорее всего он найдет женщину нормальную для создания семьи, стабильную, без всяких э, поворотов вот таких, как у Нади. И будет счастлив. Но ему какое-то время для этого же надо будет. Он будет свободен, будет. Поэтому не все свободные мужчины после 40 какие-то больные. Просто они уже более опытные, их на Макине не проведешь. Они уже жизнь видели, людей знают. То есть они там проводили собеседования, работали в коллективах. Конечно, после 40 лет человек уже жизнь знает, людей знает. Там 5-10 минут поговорил, уже что-то понимает о человеке, какие у него их жизненные ценности, интересы. Ну вот и полит. Надя и Полита водила за нас. Быстро вышла на чистую воду, и полицию понял. И он свободен, так что, девочки, спешите, пока и полит еще э, на свободе бегает. Я считаю, идеальная кандидатура для замужества. А Надя дура.